Привет из Дагестана! Сегодня расскажу, как приготовить самое лучшее средство от кашля, простуды и для укрепления иммунитета. Девочки, моя внучка грипповала. После гриппа остался затяжной кашель. Он долго не проходил. Дочь жаловалась, нервничала. И я ей посоветовала вот этот способ. Кашель прошел за полдня. Этот напиток очищает легкие, выводит мокроту, избавляет от кашля. Обязательно сохраните пост, чтобы не потерять. После как молоко вскипело, даем настояться 2 часа. Потом процеживаем и даем ребенку по 1 столовой ложке через каждый час.